Лучше, что у меня так лагает. Сегодня я вам покажу, как сделать в этой версии костер. Смотрите, я вот креатив. Я вам специально сейчас покажу, как выглядит костер. Вот, костер. Он ставится сюда. Это в самой новой версии. Смотрите, я беру я не здесь. Так, где тут сервер? Вот. Почему я, например, беру свинину? Смотрите. Тац. И ждем пару минут. Ну, минутку, там, несколько секунд и все такое. И что самое прикольное, дымок очень реалистично. Так, все хорошо. Так, я чуть-чуть прервусь. Я не буду сейчас заканчивать видео, я просто сейчас прервусь. Прошло несколько времени, и тут где-то жареные... Вот они. Жареные стейки от свинины. Вот. Жареная свинина. И причем дает ее ровно столько же. Шелкового касания нет. Я перехожу в камень файл. Камень. Моде. S2. Все, теперь я нажимаю. Для начала я просто так для прикола это сделаю. Вот видите, так корова. Даже если я ее убью, я могу все что угодно. И вы только не говорите, что печь не нужна. Она нам очень сильно нужна. Например, некоторые люди нельзя здесь на костре ставить. Так просто смотрите, сделали по экономии. Чтобы не только можно... Что не только вот на печи все можно делать, но и когда ты в походе можно... О, видите, как летать? Потому что, смотрите, когда вы встаете, дамажитесь. Итак. Ну, если вы его сломаете, то он вам не выпадет, сразу говорю. Он выпадет только уголь. Это 2 угля. Ну или максимум. Мы берем сейчас за дерево. Да, буквально 3 доски нужно. Я вам сегодня хотела показать, как делается дерево. Смотрите. Получилось. Ломаю. У меня еще так прикольно, что у меня без стрелочки. То есть я типа могу как угодно ломать. Давайте лучше все дерево. А дерево так. Иди. Так, ну ломаем. Ломаем все дерево специально. Ну, там, конечно, еще немного было. Так. Вот это сейчас будем делать. Перерабатываем все в доски. Также палочки. И вот так. Поздравляю. Мы это сделали. Красивая. Итак, а теперь смотрите. Самое главное. Вот. Блин. Кажется, я вам сейчас все покажу. Для того, чтобы скрафтить вот это, я вам сейчас покажу рецепт, как крафтить костер. Вот костер. Вам нужен любой уголь.
палочки. И вот такой. Такие деревья. Есть? Почему любые? Если вы не знаете, как их делать, для начала мы делаем топор. Я еще так просто по приколу сделаю. А теперь топор. Смотрите. Просто кликаем. Оп. Видите? И я просто его. Нам нужно 3 таких запомнить. Ну, дальше можем просто. В общем, я сейчас это просто задержу. В общем, я добыл дерево. Теперь мой инвентарь, что заходим, перерабатываем. Вот такое дерево. Это не надо. Сразу говорю, не надо. Нам такое понадобится. Смотрите. Мне просто теперь только так можно, хотя я могу просто сюда зайти. Так, зачем? Вот. И тут сразу же выдается. Но я вам просто показываю, если вы так не умеете. Да. Пожалуйста. Мы сделали костер. Наш любименький костер. Пожалуй, здесь я и буду оставаться. Так. Теперь я вам хочу показать, как сделать прикольненький домик. Для этого мне нужны будут сейчас ступеньки. Ну, ладно, 4 лет. Потому что раз, два. Блин, ладно, я теперь. Ну, сейчас смотрим. Мне это, конечно, сейчас честно. Короче, не волнуйтесь. Ночью меня никто не убьет. Вот вам 100% заверю. Вичка, давай сюда, я тебя кость прикусываю. В общем, я не знаю. Я тут только что попытался с этим чуваком по имени Зомби. Хотел со спины напасть, пока я тут все строю. Ладно. Я еще хочу куда-нибудь плохо. Он не так особо. Так, смотрим. На что вы смотрите? Серьезно, здесь половое озеро вместе с крипером. Вообще сюда есть снаружи камушек, который мне понадобится. Смотрите. Потом поднимается. Ну, зомби, что тебе надо? Ну, шоколада, нет, пойми же.
О, морковь. Стоп, вы серьезно? Морковь из зомби тоже выпадает? Ты знаешь, что из них выпадает железо? А из утопленников золото. Но я не знала, что выпадает морковь, блин. Ну что, народ? Я вам, в принципе, все, что хотел, показала. Это была моя первая серия. Ставьте лайки. Подписывайтесь, пожалуйста, на мой канал. А с вами был я, Сергей. Мой ник ФБИ агент. Всем удачи. Всем пока.